Буратино продолжение. Ух ты, Буратино продолжение? Ну иди сюда, посмотришь. Миша, наверное, не получится. Чего? Она болтает. А? Остальное заложено. А. Тут заглушено. Вот гады. А? На нижнюю что же ты говоришь, что мало сделано? Да. Они все на ребре стоят на глине. А, видишь? Пусто. Ну, похоже на то. На что заглушили тут все. А тут сверху. Все. Сверху. Знаешь, давай я подавать будешь мне. Давай, ты же не был. А он пошел, да, дымохон, да? Да? Маленький. А что не на глину? Это же глина или... Блин. Ну это, короче, типа лишь бы заложить, да? А? Что ж такое? А боковину, смотри, боковину сильно выложили почему-то. Видишь, во весь слой почти. Ну может тут этот еще что-то. Типа маточник. А что это такое? Маточник это когда сводится, понял? Вот, Параллельный дымоход какой-то? да, идет он там С первого этажа, грубо говоря. с первого этажа, грубо говоря, и вот он так 1, 2, потом там сводится, в один пошел, понял? Я понял. Это Не, ну судя по тому, что он сделал тоже на глине, а ну так, подожди, я открою окно. судя по тому, что он сделал на глине, видать, одновременно это делали. Сейчас как скелет обнаружим, блин, вот вообще весело. Быренько залазаем на место. Да не, участкового, блин, акт. Да нет. Что то нет? Лучше маленький чемоданчик. Да? Что, уже находили? Да нет. Не. А там уже крепко, да? Не, ну не крепко. Ну да, хороший раствор, что рукой, блин. Да глина, что ты хочешь? Она же тебе не весит. Так и кирпич трескается. Да ты терминатор вообще, Соня. Не, это кирпич был. Ну вот кирпич же. А, кирпич, это раствор. Да. А то смотрю, бьет, хобот, кирпич треснул. это, Что? монтировку. Давай. А где у нас? Где-то было еще. На. Монтировку. Держи. Все, О. посмотри кусок. Ну логично, потому что, ну ж видно, что А такое чувство, что видишь, она еще то ли рабочая. Так оно было рабочее. ну, чтобы было, то понятно. Ну. Не, Так не давай вот туда, где не тут понятно. камин. Там хоть никто не Да топит. ну, а как? Не, снизу там ничего такого. Вниз электрический поставишь. Тут так будешь вот так вот, понял? Ну я тут диван планировал. Тогда, А прикинь, вот так вот сел, вот там в углу, понял? Вот тут у тебя телевизор висит. это не против, но это получается пересматривать, как это, всю планировку. Ну мы же планировали, что здесь, ну понял, кресло, диван, там телек. Типа. Ну так, наоборот сделать. Не, я знаю, если это электрокамины, они красивые, там, имитация Ну полностью, да. ну чисто декоративная. Смотри, что-то внизу затопит. Не, Сань, там ничего нету. Легче. Да, это было переоденуться. А, ты еще не переоделся? Не, я не Ну, успел. молодец. Ну это два колодца. А как они заканчивались ничем? Вот они вот туда уходили, вот В маточник. бочину туда. Да, тоже маточник тебе. Ох ты ж, блин. Давай. Я ж тебе рассказывал. Так а здесь типа носки сушили или что тут получается? Да.
А, гля, Сань, плитка, да, или что это? Это старые обои. Обои. Или краска, да? Краска, это нарисовано. Ох, какая красота. Причем нарисовано, получается, на стене, которая уже, ну, выложена была, да? Ну, на какой-то старый. Это ж кирпич где-то разобрали, положили на место. Вот огнем форму. Угу, шамот. Это ж профессия такая, печник была, да? Там еще разбираться надо, как бы тут. Бросаешь туда, как бы. Я бросаю, они что-то мне. Летят перелетные птицы. Сейчас что нашел. А, вижу дырка. Как это, канал, туннель? Да. Да. Теперь запах сажи будет. Угу. Типа разделение на каналы. Да. Холодильник. Получается, что эта закладка этого кирпича была как бы позднее, чем стена, да? Но тем не менее после нее топили. Ну да. То Это есть, вообще может было какое-то окно. Расковыряли, сделали, это все дело. так, ну как-то странно. Тут же, ну, дом изначально целиком построили, ну, 2 крыла. Я понимаю, что видит, ну, в виде окна классического. Может так было, я думаю. Ну, просто тогда ж так оно и выкладывали эти все бетонных же перебычек. Фу, не было. Ну да, так это надежда. А видел, может быть, где-то в некоторых арках по Харькову вот прямо вот эти потолки выложены так кирпичом. Я видел. Прикольно. Так.